Доброго дня, дорогие зрители! Вы на канале Печи Мельника, я его ведущий и основатель Мельниченко Игорь. Сегодня мы находимся в поселке Гарбалово, возле Приозерского шоссе, где вот в этом замечательном доме в 130 метров квадратных установили отопительную печь София-12. И сегодня я вас с ней познакомлю и с самим проектом. Пройдемте. Вот мы переместились в дом, где установлена печь. Многие из вас уже знакомы с отопительной печью София-12 в талькохлорите. Вот за мной она как раз таки находится. Но почему мы приехали сюда? Во-первых, у нас есть небольшие обновления по печи. Во-вторых, я хотел вам показать новый проект, который мы сделали, и параллельно распалить и насладиться в очередной раз огнем. И прежде чем я приступлю к рассказу о самом проекте, давайте растопим. Кстати говоря, теперь в комплекте с каждой печкой София-11 и София-12 вы получаете в подарок вот такую замечательную рукавичку. Она держит температуру, и с ней удобно закидывать дрова в топочную камеру. Сегодня мы, кстати, и проверим. Помним, что у нас печка подового типа, то воздух подается сверху вниз, поэтому укладываем дрова следующим образом. Сначала крупные снизу, и выше мелкие. И раскладываем кору в нескольких местах. А прежде чем растопить, нам необходимо открыть заслонку на подачу воздуха и на шиберную заслонку выход дымовых газов. Труба у нас ровная, поэтому предварительно прогонять воздух через нее не имеет никакого смысла. Распаливаю в некоторых местах и закрываю. Но не целиком. Остается небольшая щель, чтобы больше воздуха заходило для более быстрой растопки. Кратко по техническим характеристикам. София-12 в талькохлорите весит около 400 кг, из которых 220 это сам камень и 180 это сама каминная топка, футированная шамотным кирпичом. Толщина футировки 40 мм. Мы напиливаем специальным образом эти кирпичики так, чтобы казалось, как будто внутренняя футировка полноценная из полноценных больших кирпичей. Но на самом деле они немного подрезаны, и они гораздо меньшего размера, чем есть. При этом вся основная температура удерживается именно шамотным ядром, и на металл, именно сталь, приходится очень маленькая нагрузка. Поэтому срок службы таких печей 20 лет и более за счет хорошей футировки. Двойное шамотное дно, очень мощная правая и левая сторона. И заметьте, у нас отбойник, двойной отбойник сделан для того, чтобы понизилась температура дымовых газов, то есть двойной оборот производится. Тем самым на выходе у нас вот здесь порядка 220-250 градусов по Цельсию. Это очень хороший результат класса А+. В базе мы уже имеем систему очистки стекла. Вот с этой с верхней стороны мы имеем вторичный дождик и, соответственно, очень хорошее теплонакопление вместе с развитой конвекцией. То есть печка сразу же может отдавать тепло за счет большого стекла, сразу же может отдавать тепло за счет вентиляционных отверстий, но при этом впоследствии сам по себе камень, талькохлорид, он очень накопительный, очень хорошие свойства по теплонакоплению. И впоследствии он может отдавать это тепло уже будущему владельцу этого дома. Температура остывания камня 6 градусов в час. К примеру, если мы нагрели камень до 90 градусов, либо до 100 градусов, до утра он будет остывать в режиме поддержания тепла. Так, я вижу, что дровишки уже схватились, поэтому предлагаю немного закрыть дверцу, уменьшить щель и уже работать непосредственно имеющимися регулировками. Прошу заметить, воздух основной подается именно от, где надпись «София», оттуда. Целиком и полностью он делает завесу за стеклом, тем самым у вас стекло практически не коптится. И воздух отбивается от стекла и уходит вниз на подачу горения. Тем самым режим горения подовый, именно тот, который должен быть у нормальных печей. Прошу заметить на отверстия для вторичного дожига, они находятся в 40 сантиметрах от пода, и огонь как будто огибает их сейчас с правой и с левой стороны. То есть туда подается дополнительный кислород, несгоревшие газы в виде углерода, плюс температура, происходит дожигание. Соответственно, в верхней части у нас горит вся эта история. За счет вторичного дожига мы увеличиваем коэффициент полезного действия на 15-20%. Именно поэтому все Софии, что 10, что 11, что 12, у них очень высокий коэффициент полезного действия, порядка 84%. Для твердотопливных печей это очень высокий показатель, и это реальная цифра. А теперь хотелось бы поговорить немножко о самом проекте и как он был реализован. В первую очередь нам необходимо понимать, что печь не может быть просто на каком-то деревянном полу.
И при этом у заказчика еще чистового пола нет. Он будет примерно там около сантиметра. Поэтому нам необходимо было лист напольный поднять на сантиметр. Мы это сделали через фанеру. На фанеру уложили фиброцементную плиту и, соответственно, мы подготовили уже основание. Быстро и хорошо. Тем самым в будущем заказчик спокойно может подойти к этому полу, и у него не будет перепадов. Очень важный и хороший момент. Далее. Печка находится на расстоянии около 200 мм от стены. Это не наш норматив 250 мм. И поэтому мы заднюю стенку зашили в камень талькохлорид. Это рваный камень. Очень солидно смотрится именно в этом доме. При том, что здесь второй свет, вытянутая часть и задняя стенка защищена тоже талькохлоридом. Ну, смотрится просто невероятно красиво. И хотел бы очень сильно уделить внимание этому моменту, потому что это точно такой же камень, как и облицовка, которая выполнена из печи, но рваного типа. Мы понимаем, что срок службы отопительной печи около 20 лет, но также не только печь участвует в горении, и сам дымоход тоже. Он уводит дымовые газы. Соответственно, срок службы должен соответствовать сроку службы самого отопительного прибора. Именно поэтому был подобран диаметр дымохода 150 мм, который соответствует диаметру патрубка печи, и грамотная нержавеющая сталь. 304-я нержавеющая сталь внутри, толщиной 0,8 мм и с 50 мм изолятором, что в совокупности нам дает очень хороший срок службы. Гарантия от производителя на дымоход 5 лет, а сам по себе его срок службы порядка 10 тысяч часов. Соответственно, эти 10 тысяч часов мы можем их распределить как и на 50 лет, так и на 20 лет, уже в зависимости от частоты эксплуатации самого отопительного прибора. В базе у нас всегда есть шиберная заслонка, она термо, то есть это не моноэлемент, который перегревается. Соответственно, из нее торчит небольшая заслоночка, которую можно регулировать вправо и влево. Весь дымоход на сэндвич и идет до самого-самого потолка. Внутри в доме мы покрасили дымоход в серый, максимально приближенный к цвету печи. Над кровлей он тоже серый, 7024, потому что у нас цвет крыши именно таков. По классике гидроизоляцию мы выполнили с помощью резинового мастер-флеша, металлического узла прохода кровли и потянули лист к коньку, для того, чтобы никогда в жизни там водичка не потекла. Топим мы около получаса, и уже появились у нас угли от первой закладки. Поэтому хочу закинуть уже более крупные дрова. И хочу воспользоваться перчаткой, потому что ручка уже немножко подогрелась. Очень мягко, внутри такой ворс приятный. Вот, рука моя спокойно находится внутри. Перчаткой ничего не происходит. Очень качественные, хорошие перчатки. Заметьте, она длинная, она защищает всю мою руку до локтя. Заметьте, очень много дыма, но при этом он не вываливается в помещение, он прямо уходит именно в дымоход. И закрываем. Свежеподброшенные дрова, если уголь очень высокой температуры, должны схватиться буквально в течение минуты. Это самый интенсивный режим горения. Давай переведем в средний режим, в средний интенсивный режим. Вот, уже, да, подзамедлилось немножко. Но заслонка у нас хорошо работает. Да, сразу, да? И это средний интенсивный режим. Если ее вообще закрыть целиком, вот, очень медленно начинает гореть. Угу. И вот эти вот чух-чух-чух. И на вторичный уровень. Ну и обратный режим. Сразу угли чух, подожглись. Сейчас он должен схватиться. Вот высочайший класс горения. Лучше не придумать. Печь мы топим уже около часа. Дрова внутри крупные схватились очень хорошо. И я хочу вам показать еще раз, как работает режим длительного горения в этой печи. Потому что все хотят видеть, все хотят знать. Пожалуйста. Закрываем регулировку на 50%. В первую очередь я слышу, ушел гул, который был до этого небольшой. То есть он стал тише. Видно, что языки пламени стали менее активными и более интенсивно включается в работу вторичный дожиг. И закроем целиком и полностью заслонку для максимального режима длительного горения. Тепло тебе? Я уже не могу находиться здесь, жарко. Вторичный дожиг, посмотрите, оттуда как будто воздух прям идет, как будто вот языки пламени. Камень еще не разогрелся нормально,
но в помещении уже жарко. Верхний, 4-й ярус, он разогрелся хорошо. При этом 3-й, 2-й и 1-й, они еще холодные. То есть можно сделать вывод, что шамотный кирпич на себя берет очень много тепла, удерживает его и очень тепло и мягко, линейно передает через сталь. Тем самым у вас сталь очень сильно защищена и срок службы печи очень большой. Потом будет постепенно прогреваться и 3-й ряд, 2-й ряд, и 1-й тоже, потому что у нас под где-то вот на этом уровне. То есть топка где-то вот здесь. Около сантиметров в 10 ниже, чем сама дверь. Тем самым у нас именно снизу разогревается весь камень целиком и полностью. Понятное дело, этот процесс не быстрый, он занимает около 2 часов, чтобы весь камень вышел в номинальный режим, но при этом потом он будет отдавать около 10-15 часов. Не это ли есть результат, да, который мы хотим получить? Как результат, мне очень нравится печь, которая у нас получилась. Она очень подходит этому дому, как и фальш-стена, как и дымоход, как и отопительный прибор. Вся команда хорошо сделала свою работу, и при этом заказчик очень доволен. Если вы находитесь в Санкт-Петербурге, Ленинградской области, Москве и Московской области, с удовольствием поможем вам подобрать отопительный прибор и установить его у вас. Спасибо за внимание.